Елку, посмотрите, как мигает. Прям такая. Сейчас свет выключу. Вся комната аж озаряется. Красота, девочки. 2 лампочки у меня там сделала. Переходник, чтобы туда не лазить каждый раз, а вот так. Потом тут еще тоже сделаю. Ой, красиво как. Лепота, прямо лепота. Надо же. Готовлю ужин. На улице у нас ветруган такой, там сдули мои эти лампочки. Ветер сдул. Ну, ничего страшного. Потом пойду поправлю. Там с одной стороны немножко только. Хотя привязывала. В общем, сейчас буду тушить рыбку с морковочкой, с лучком. Вот такой вот. Купили в русском магазине, не знаю, типа хек, что ли. Хек, наверное. Ага. Хеке написано, хек. Ну, вот такие вот кусочки. Сейчас сковородку разогрею, поджарю, потом тушить буду. Скорее всего, рис, наверное. Ну, ладно, пускай сейчас подумаю, что лучше сделать, чем что быстрее, да? Рис буду варить. Все, насыпала рис. Так, я его промыла предварительно. Хотя у нас не надо промывать. Так, рыбку поставила жариться. Вот так вот. Ну, на ужин нормально пойдет нам. Вот. Опять я на стуле. А детки мои вот так вот. Это что такое вообще? Что такое? Не поняла. Да. Еще одно кресло для другой. Да? Это для этого, а это для другой. Видите, рядышком лежит, потому что она туда хочет. Он ее туда не пускает. Значит, одно кресло еще надо покупать. Но это после Нового года, потому что я хочу после Нового года. Мне его сейчас ставить некуда. Елку уберу, тогда на то место поставлю кресло. А может до Нового года, посмотрим. Так, что у меня там тушится? Я майонезом задела, сметаны у меня нету. Я думала, сметана, если мы вчера с пельмешками, с маслицем все съели. Вот так вот. Рыбку закрыла морковкой, луком и майонезом намазала. Немножко кетчупа добавила. И рис у меня варится, видите? Рис, потому что гречка не идет с рыбой. У нас ветруган, вообще ветруган. Все сдувает. Где-то таракана нету. Пообосрал он все кругом. Что-то где-то нету, спрятался. Наверное, опять погулять ушел. Ну ладно. Кузя, Кузя, где ты? Таракан я его называю. Кузнечик. Кузнеца нету. Какой ветер. Прям сильный. У меня там все сбивает лампочки. Ну ладно, потом поправлю. Насчет вязания что? Ну, я довязываю уже полочку вторую. Вот. Потом у меня останется рукава, но мне придется пряжу докупить. Этот один моток 10 ойра стоит, 10 евро. Поэтому придется докупить. Это в Мюллере я покупала. Вот. Пряжа хорошая. Лана Гроза тоже. Вот. Но я ее, видите, с махеровой ниткой вяжу. Поэтому... Ой, сегодня устала, ребята. Я не знаю, что со мной. Я очень быстро устаю. Я вот что-то начинаю делать, все. И я так устаю, все, мне уже все, что-то как-то, вот чуть-чуть что-то поделала, все. Не знаю, с чем это связано, что это. Там у меня варится, там жарится. Поболтаю немножечко с вами. У нас ветруган, прямо ужас, смотрите, что сдувает все. Все мои эти лампочки там ходуном ходят, хотя я их хорошо прям прикрепила, но все равно там с одной стороны немножечко, ну, как бы это... Уже завтра пойду, сегодня уже не буду ничего делать. Ужасный ветер. А мы еще на горе живем, так у нас ужас. Ой, вот так поставила сегодня немножечко. Надо будет тут уже все перебирать. Это так немножко поверхностно, потому что я не знала, куда это ставить. Там белочек поставила. Люблю свечи, вот так зажгла. Бегут они немножко, эти свечи, видите, у меня побежало. Ну ничего страшного, это убирается, все нормально, легко. Вот. Сижу, отдыхаю. Сейчас Паш придет, поужинаем. Рыбка сегодня у нас с рисом. И сделала морковочку, лучок туда и майонезиком. Хотела сметана, сметаны-то нету. Все, нету, да. Так вот. Красота, цветочек стоит. А что ему будет-то? Стоит, стоит. Пускай стоит. Ну ладно.
Я уже говорила, да, вам, что я устала. Я устаю почему-то. Вот у меня 7, по-моему, подождите, какого? 7 января у меня термин к врачу на анализы, сдавать анализы. Ну, в общем, ну, вообще полностью все. Я раз в год сдаю полностью анализы крови. Или в полгода раз. Ну, потому что у меня щитовидная железа не в порядке. Я медикаменты пью и наблюдаюсь. И полностью буду сдавать, посмотрим. Не знаю, что-то как-то слабость какая-то. И устаю. Что-то начинаю делать, да, и все уже. Как-то выдыхаюсь, мне уже все. Хотелось бы сесть на кресло на свою, да, вот так. Ну, вот видите, тут что. Ребятки, детятки лежат. Да, вот так вот, да. Все, мамино кресло заняли. Да, мамка, уходи, скажи. Это вообще ужас. Куда хочешь, да, садись, сижу вот тут. Диван не могу тоже сесть, потому что они там валяются, шерсть. Ой, ужас. Каждый день я что-то делаю, убираю, чищу. И конца и края нет. У вас, наверное, тоже так же, да, когда животные, кошечки, собачки. Это, наверное, тоже так же. В общем, как-то так, ладно. Вкусно пахнет уже рыбкой такой тушеной. Паша не любит. Он говорит, я не хочу с этим, с морковкой. Я говорю, а это вкусно, зря ты не хочешь. Это даже очень вкусно. Он очень прихотливый в еде, знаете. Вчерашнее не кушает, такой, все ему свежее надо. Вот это не люблю, это не люблю. Капусту вообще не любит. Когда я капусту бы каждый день ела, я ее просто обожаю. Ну, в общем, сложно немножко, мне сложно. Вот такие вот пироги. Девочки просили у меня рецепт. Вот. И вот смотрите, вот такой рецепт у меня стандартный идет. Я делаю в термомиксере тесто на пельмени, вареники, манты. Вот 650 грамм муки, 250 грамм воды, 2 штуки яйца, 1/5 часть соли. Но это я делаю для термомикса, вот для этого, да. Вот, если вы хотите больше, это вот на 1 порцию я делаю, да, то вы делаете в 2 раза. Я обычно делаю в 2 раза. Вот это все в 2 раза. И вот, кстати, хорошее тесто получается, очень вкусно, они развариваются, не отклеивается. Это на чебуреки у меня делаю, вот на блины тоже хорошее, на пирожки. Вот рубленое тесто, на оладьи, запачкано немножко. В общем, это у меня вот такой рецепт, я уже много лет его использую, и постоянно вот этот рецепт. Очень хороший, очень, вот запомните, да, такой вот. Но это вот это для термомиксеров, как включать, насколько, что вот это вот это все, смотрите. Делаете просто в чашку, да, и размешиваете, если у вас миксер, может, какой-то есть, да, я делаю здесь вот в этой чаше всегда. Мне нравится, тесто быстро готовится, само мешается, руками ничего делать не надо. Классно. У меня рыбка тушится. Видите? Наряжаю елку, вот так вот уже игрушки сделала, некоторые повесила, прикрепила. Ну, вот я считаю, неплохо. Да, как вы думаете? Красивенько, правда? Я свои сюда повесила, которые я сама делала, и ватные. Смотрите, как они тоже хорошо здесь вписались. Вот они, видите? Вот они, вот они. Так, развернуть немножко. Так вот, веточкой. Вот, видите, как здорово. Ну и всякие другие. Но это еще не все. У меня тут еще дофига. Совеночка вот так вот прикрепила. Макушечка у меня красивая. Вот девочка с мороженым. Вот эта девочка. Такая вот с кузовочком. Видите, какие красивые. Все-таки я хочу сказать, ватные игрушки это класс. Ну вот видите, не получилось у меня. Может быть, я еще до Нового года сделаю пару игрушек, не знаю. Но я хотела Снегурочку, Деда Мороза. Не знаю, если у меня, знаете, это все делается тоже по настроению. Я все делаю, знаете, как по желанию, по настроению. Есть настроение, желание, я начинаю делать. Нет, я не делаю. Поэтому как-то так. Себя, наверное, сегодня снимать не буду. Такая не очень выгляжу. Паша наконец-то мне каминчик прибил вчера. Ну, смотрите, как сделал.
Ну ладно, он говорит, ладно, что-нибудь сюда поставишь. Но зато он фест теперь, да, я могу сюда что-нибудь так наставить. Вот. В общем, еще игрушек дофига и больше. Видите, сколько еще. Вот эти шары вниз пойдут большие, а которые поменьше, но я еще на камин буду, это на камин пойдет. И вот мелочевки очень много всякой. Очень много шишечки всякие. Вот. Так что вот помаленечку делаю. Там он еще у меня. Но это я все сделаю. Потихоньку, помаленьку. К цели идем, да? Идем к цели. Смотрите, какой огурчик у меня красивый. Он какой. Видите? Обожаю просто. Классный такой. Так, надо как-то его, чтобы он так вот боком немножко висел. Мне хочется, чтобы, знаете, все игрушки видно было. Вот. Грибочки вот такие. Сапожки. Такие сосулечки, Деда Морозы, домики. Естественно, я на видное место поставила вот этот столетний российский моего детства Снегурочку Деда Мороза. И рядом вот такой домик. Бутылочка, конечно, шампанского. Вот этот мальчик замечательный, балерины кругом. Вот этот вот, как кузнец, или как не кузнец, а щелкунчик. Вот кузнец, наговорю. Такой вот, такая вот девочка, да, с Петрушкой или кто, с Дедом Морозом, с Санта-Клаусом. Ангелочек такой. Вот. Красивые, конечно, игрушки. И вот это тоже кукуруза с моего детства. Вот это вот. Она знаменитая, кстати. Я часто очень вижу в интернете, показывают такую кукурузу. Вот. Ну, в общем, как-то так. Помаленьку делаем. Совеночек такой прекрасный. Такой интересный. Вот. На верхушечке сидит. Вот так башпачок красивый. С Дедом Морозом, с девочкой, с елочкой. Тоже интересный. Ну, в общем, вот так вот. Дед Морозы вот эти разные. Видите, какие. Не знаю, сохранятся ли они, или если не разобьются, как вот этих я сохранила, да. Ну, я думаю, наши дети уже как-то этим не занимаются, не знаю. Я вот поеду в Россию, потом еще с России привезу. Да, я еще игрушки оставила у своей двоюродной сестры, у подружки. Поэтому, по-моему, я не помню, то ли у них, то ли не у них. Ну, у кого из них, не помню, да. Ну, в общем, вот огурчик развернулся, смотрите, какой. Прям как будто свеженький, только с грядки, да? Елочку я нарядила. Игрушек, конечно, много. Здесь я еще оставила на вот эту, как сказать, вот на эту, вот на эту, вот на эту буду цеплять. Вот. Так что, ну, хочется все сделать, девочки. Красивые игрушки хочется все, чтобы они просто так не лежали. Вот так у меня получилось. Вот вверху птички у меня. Еще будет, знаете, этот дождик. Я хочу дождик сделать. Это сейчас пока вот это все. Вот так вот, видите. Красота вот такая вот. Кто любит рассматривать игрушки, я обожаю просто рассматривать вот это все. Вот, просто обожаю. Не знаю, как вы, а мне это все нравится. Вот такие балеринки. Видите, какие красивые девчонки. Вот, одна на луне сидит. А мои самые лучшие ватные игрушки. Видите, какие. Вот эта дамочка с ребеночком. Надо ее немножко вот так развернуть. Вот так вот елочкой приделать. Так, чтобы она была. Ну, в общем, как-то так. С этой стороны тоже нарядила. И сзади, и спереди. Внизу вот такие шары, сосулечки, домики. Ну, в общем, навела красоту, девочки. Все мне нравится, как я сделала. Но наряжать елку это тоже, знаете, искусство, я вам скажу. Очень долго. Вот целый день я сегодня это делала. Целый день, поверьте. Честно. Вот, даже, наверное, еще и завтра буду. Это не все. Я пока такие огонечки включила, но она у меня вся потом переливаться будет. Я вам еще это покажу. И вот это сделала. Я буду сейчас вот пойду пообедаю, да. Даже не пообедаю, уже время пятый час. Ужинать пойду. Вот, поужинаю, потому что кушать хочется. Вот, и дальше буду я все делать. Здесь украшать. Фу, девочки, у меня проблема с щитовидкой. От щитовидки может быть, конечно... Вот в январе у меня 7-го термин, пойду сдавать анализы, полностью все общие, ну, кровь, там все на щитовидку, посмотрим.
Фу, я не могу, я запыхалась. Я не знаю, вот скажите, вот что я такое сделала? Я елку только украсила. Вчера лампочки сделала. Я могла за день все сделать, понимаете? А сейчас что? Что случилось? Мне видите, еще там одна лежит, но я ее хотела туда, в зал сделать, на лестницу. Не в зал, а, господи, в столовую, на лестницу. И тоже вот эти игрушечки прицепить. Тут у меня, видите, маленькие, я всегда так делаю. Вот. Раньше за день можно было бы все переделать, да, а сейчас все. Короче, помаленечку стареем, все. Уже не та энергия, уже не то все, как раньше. Я так думаю, да. Вот, я не думаю, что там какое-то у меня заболевание. Но я иногда думаю, может быть, с печенью что-то, может быть не с печенью, а, знаете, с этим диабет. Хотя у меня был последний раз повышенный холестерин, да. Поэтому я вот думаю, может быть, это тоже зависит. Не знаю, короче. Ну, в общем, девочки, как-то так вот смотрю, тут сильно так видно вот эту вот черную как-то. Вот куда ты спрячешь вот эти вот, как сказать, вот эту черноту, где лампочки проходят? Никуда. Ну ладно, я довольна, в принципе, поработала на славу.